новое дошкольное учреждение построено по самой современной инновационной системе. Это результат национального проекта образования. Дошкольный объект рассчитан на 220 малышей. Сюда в основном будут ходить ясельные группы. Для них созданы самые лучшие условия для того, чтобы детство действительно запомнилось. Новый детский сад в селе просто необходим. На очереди в Барсуки стоят 297 детей. Как отмечают в Минобре, с вводом в эксплуатацию дошкольного учреждения вопрос с нехваткой мест в садах селения полностью закрывается. Детский сад должен выполнить самую основную задачу национального проекта – сделать доступным и качественным дошкольное образование. Этот детский сад у нас на 220 мест. Разумеется, при необходимости мы за счет рационального использования помещений можем увеличить количество детей, которые будут сюда ходить. Но при этом я хочу сказать, что в строительстве этого детского сада мы практически на 100% ликвидировали очередность в детские сады сельского поселения Барсуки. Замечательное село. Из этого села вышли очень много достойнейших представителей нашего народа. И вот сегодня это село получило такой прекрасный детский садик. И к 2024 году мы завершаем строительство детских садов республики и полностью... Осталось всего 3-4 года. Мы полностью ликвидируем очередность детские сады, при этом с учетом прогнозируемого прироста населения, рождаемости наших детей. В рамках реализации национального проекта в этом году в Ингушетии начинается строительство 17 детских садов и 12 школ. При строительстве дошкольного учреждения особое внимание уделяют даже мелким деталям, как, например, оформление стен в различных цветах. Словом, то, что больше всего привлекает детей. Во дворе нового дошкольного учреждения установлены современные спортивные снаряжения и зоны для отдыха. Все выполнены в цветовой гамме, чтобы детям понравилось. Помимо прочего, особое внимание уделили безопасности. Фатима Аздоева в числе многих совсем скоро сможет отдать ребенка в новый садик. Для работающей мамы это прекрасная возможность. Тем временем ее маленькая дочь уже знакомится с будущим вторым домом. Судя по тому, как все ее здесь привлекает, с садиком и воспитателями она сразу подружится. Я работаю здесь, в Барсукинской амбулатории, и мне очень удобно отдать своего ребенка. До сих пор у меня не было возможности, чтобы куда-то отдать своего ребеночка. А сейчас вот рядом отдала ребенка и зашла, и я спокойно за своего ребенка. Условия как вам смотрели? Вы знаете, этот садик, это что-то, я вот такое дошкольное учреждение и не видела. Очень красиво, очень все, и качели, и развлекательные, и внутри вот все красиво. Спасибо за все. Аудитория для групповых занятий, комнаты для сна и отдыха, физкультурные и актовые залы, медицинский кабинет и пищеблок. Все оснащено с учетом передовых образовательных стандартов. Еще один плюс. В саду предусмотрели 6 аварийных выходов. На каждом этаже памятка о безопасности. 2 детских сада, поэтому я думаю, что расформируется территориально, дети попадут в этот детский сад. Только за 5 месяцев этого года в эксплуатацию в Ингушетии введено 4 образовательных объекта. Постоянно уже 8 соглашений у нас заключено. 8 соглашений на огромное количество объектов будем строить. Работа совместно с проектным офисом нашим общим республиканским и нашим министерским офисом. Работа продолжается. Есть еще ряд объектов, которые мы планируем начать строительство до конца этого года. Ну а долгожданное дошкольное учреждение для детей откроется уже скоро. А пока остались незначительные штрихи – расставить игрушки и ждать гостей. Рина Сычева, Адам Далаков, Новости 24.